Прежде всего, надо сказать так, как это не прискорбно звучит, но надо поздравить наших соседей за то, что они показали именно мужской баскетбол, чего не хватало нашей команде. А вторая причина, мы на протяжении всего этого турнира ни разу не выиграли подбор. Команда, которая имеет в своем составе таких центровых, она не может проигрывать подбор. Потому что выходит пятерка, где два игрока выше двух десяти, и мы не можем выиграть этот подбор. И мы не можем выиграть не из-за того, что мы такие плохие или кто-то у нас лучше, а из-за того, что просто надо, чтобы подбирать мячи, нужно желание. Не может команда проигрывать на чужом щите подборы. И в то же время, когда проигрываешь, ну, как у меня, мне хочется все время показать, то, что я сейчас тоже могу забрать его. Но если у нас борется на чужом щите всего всегда один максимум игрок, и когда-никогда может еще один подключиться, этого мало. Для такого турнира надо, чтобы пять человек работали как механизм, как единое целое. Как защищались все на своем щите, так и старались забрать мяч на чужом щите опять же все. Ну, как минимум, хотя бы три человека. Я думаю, что это является основной. Обидно, конечно, что проиграли эту игру. То есть был шанс, но можно было рассказать, как говорится, внукам своим потом, что, что мы могли выиграть и пройти дальше, но не получилось у нас это сделать. А ты появился на поле в последней четверти, да? Что говорил ты тренер, когда выпускал, какая задача ставила с ну, ну, говорит, играй просто в баскетбол, но ну, не переживай, просто, ну, как говорится, просто играть и не надо никакого, без мандража, ну, то есть, обычно играть в баскетбол. Это две разные школы баскетбола, то есть украинская и американская, можно так сказать. То есть много-много то есть много нового появилось. И беру от игроков на площадке, и от тренеров. То есть просто это надо все в игровом, ну, в игровом ритме, это все попробовать. Я там было 10 минут, я им воспользовался. То есть хочется, конечно, играть <свык> побольше. Но что поделаешь, в следующем году может будет лучше. Получать... Нам не хватило элементарно веры в себя. Нам не хватило просто желания победить. Грузины сегодня хотели победить гораздо больше, чем мы. Мы боялись, совершали какие-то глупые ошибки, ужасные потери. В целом, самое неприятное осталось ощущение об игре. Честно говоря, стыдно. И, как я считаю, мы подвели украинских фанатов. Настраиваться на игру уже надо где-то через час, через два. Сейчас еще можно, да, погоревать, попосыпать голову пеплом, попаниковать, порастраиваться. А потом уже все-таки мы профессионалы. По крайней мере, мы должны ими быть. И если завтра выходить опять с опущенной головой, то грош нам цена, как команде, и мы не достойны тогда находиться на этом Евробаскете. Это мое личное мнение, я никому его не навязываю, просто делюсь им. Оправданий искать не буду. Мы виноваты. Я не знаю, честно говоря. Тяжело говорить сейчас, тяжело думать, мысли путаются. Все-таки, я не знаю, как все, я все-таки верил, что мы пройдем дальше. Очень обидно, очень обидно. Честное слово, даже стыдно находиться в форме, где написано Украина везде. А... Подвели. В этом разница состоит. Когда вот оно, надо выходить, показывать за результат. Это профессионализм. Не знаю, я. Ничего не. Я не хочу сам себя судить. Я старался подготовиться. Да, где-то не получилось. Да, может быть, где-то не нашли общий язык с тренером. Я не знаю. Буду пересматривать все матчи, буду анализировать, все-таки делать какие-то выводы. А мы бездарно проиграли подбор. Это по большей части моя вина, вина больших. Непонятный, непонятно, как, мы, как столько подборов насобирался Никидзе. 12 подборов, 5, 5 из них нападения. Это, это не то, что хотелось бы увидеть. А, потери. Сколько раз заступали. Мяч в ногу ударяли, который укатывался в аут. Я лично сделал так потерю. И если говорить лично о себе, то это штрафные. Это, мне кажется, это причина, по которой все-таки тренер не смог подольше меня оставить в игре. Ну, все понимали, что это очень важный матч был и для нас, и для Грузии, и все старались показать свою хорошую игру и выиграть выиграть этот матч. В первой половине мы играли хорошо, у нас все получалось, забивали, забивали, хорошо защищались. Во второй половине получилось так, что все все перевернулось мы начали терять очень много раз мяч, не могли разбить зонный прессинг ихний и имели большие проблемы против зоны, перестали забивать забивать мячи, ну и это у нас такая вот проблема в... всех прошлых игр, что мы играем очень хорошие или первую половину или вторую половину, если первую половину хорошо играем, вторую плохо играем, если вторую плохо играем, тогда первую хорошо играем, поэтому а на евробаскете этого недостаточно. Недостаточно и для того, чтобы побеждать, нужно играть полностью 40 минут на хорошем, стабильном уровне. Нам этого не хватает. Плюс я полностью провалил этот евробаскет. Очень плохо выступил, чем, ничем не помог команде, по большому счету. Поэтому это, наверное, вторая причина, почему, почему мы не едем во второй, не выходим из группы, а придется ехать домой. Поэтому тяжело что-то сказать. Конечно, очень расстроены и были очень хорошие моменты в играх, где мы показывали достойный хороший баскетбол. Но, как я уже сказал, чтобы выигрывать и побеждать, нужно, нужно это делать все 40 минут. Ну и этому надо учиться. Этому надо учиться. У нас довольно молодая команда. И, ну, опять же, просто такие слова после таких поражений, конечно же, говоришь, опять же, такие слова, молодая команда, все, ну... Не получается, не получается пока вот у нас дотягивать именно играть на хорошем уровне все 40 минут и, и, быть в элите вот этих всех баскетбольных стран почему-то. Честно говоря, не могу, не могу объяснить, это, это баскетбол непонятно. Непонятно, то есть, в принципе, были, прошел очень хороший тренировочный сбор, два месяца, все было хорошо, все здорово, все тренировочные игры, и все, сейчас, что, что произошло, Тяжело объяснить. Опять же, мы не выполняем задачу, которую ставим перед собой. Поэтому, А если не выполняем свои задачи и не, не добиваемся того, чего хотим, значит, все проходит одинаково. Хотя в этом году все равно очень много положительных моментов было и в плане подготовки, и вообще в наших играх. Я думаю, на правильном пути, но я же говорю, вот не хватает чуть-чуть концентрации, собранности и не хватает вот этой вот дисциплины, чтобы чтобы проводить все игры и полностью всю игру на одинаково высоком уровне. То есть вот у нас у нас хватает на 15-20 минут, на 30 минут, но вот чуть-чуть не хватает на на всю игру. И это, наверное, главная, главная проблема.